выбило. Какой-то есть понт, но я хз. Так, 5. Не кашляй. Так, вроде не кашляют, просто чихаю. Которому удалили... Да, кстати. Ну, это у чувака, которого удалили дом в Майнкрафте, и то, по-моему, получше. Адольф был гениальным певцом, да. Но на бумагу он так свои эти самые рвения и не записал. Бля. А ты не донатил это? В одной HQD, в другой руке вейп. Ну что за тип? Ему нужен фейм, ему нужен бонг, ему бы кальянщик. Пока Кен блюет, он настоящий растафаращ. Глаза по дыму, хату в дыму, я в нем тону. Лютый замут, плюс снюс за губой. Ему хватит, пожалуй, нахер айкос и глоб. Воняет бомжами. Я не знаю почему. Просто этот рабочее место, типа, ну как не рабочее место, а этот. Ну, короче, на работе нам разрешают там глошки курить, вейпы и эти одноразки, короче, всякие. И вот это все перечисление идет. Я такой, бля, кури не кашляй, реально. Я брызнуть. Да блин, уже поднеси ванную комнату к кровати, я не знаю. Кашляй! Кури не кашляй! Кури не кашляй, парень, кури не кашляй, чтобы взрывал башню, чтобы тебя взрывало башню. Покупаю шишки или папиросы. Если на кассе спросят возраст, говорю, я взрослая. Куришь Блин, это точно вот это вот коллега моя по работе. за гаражами, в туалете не забудь. Минздрав предупреждает, Ой, цели какой нет. кошмар. Есть только пу-пу-пу-пу-пу. Без дрики и меха тебе делать нехер. В поисках смеха куда-то поехал. Хотел На стриме Чубайсов на поиске смеха. На поиске чиков. у тебя тронет. Говорю электронку, так чтоб она замигала. Я перейду на дарксайд ради твоих двойных яблок. Ты крошка пушер, так пушми, что там в пушистой заначке. Сравнение с тобой, подружки. Голимая без табач. Твой колол так горяч, весь табак ты сожгла. Лишь с тобой это факт. Курю без мундштука. Твою чашку убивашку я забью, не выжимай. Земля перенаселена, курим ради выживания. Пока дед купался с был Амур канал. Имена так впервые опустил мокрого. Потом еще не раз Чё? опускал имена так впервые. Пока дед купался с был Амур канал. Имена так впервые опустил Чего? мокрого. Потом еще не раз опускал мокрого. К счастью, до сих пор пока не в курсе госорганы. Уже в курсе, кстати. Бля, чё он то? Что это за строчка? Она вообще не соответствует действительности. Я в этом деле далеко не новичок. Да прикурить любому подходи Тепло деда. поближе. Кстати, не знал, твоя тёлка-то течёт. Теперь она мой личный поставщик жижи. Кури не кашляй. Кури не кашляй. Кури не Ой, кашляй, боже, парень, кури какой не кринж. кашляй, чтобы взрывал башню, чтобы тебя взрывало башню. Кирилл, что с твоим голосом? Курил. Я реально поздоровался. Курил. На жестком режиме, как живой не пойму. Позавтракал дымом, Ой, после господи. перданул. Не заметил по запарке электронки между пальцев, будто когти росомахи. Набираю, Это хорошая строчка сейчас была, на самом деле. после драки. Я выхожу из тумана, да нет, не пьяный. 10-й Акуэлла под кольца, на кольца 3-5. От моей тяги не сойти с ума. Я уже поняла. Сейчас курим данж аверпаками, но было всякое. Бегали сиги все по карману, вдруг батя заставит их сесть как бананы. Уикенд смолил часто, он знает и вкус. Попробуй мою жижу, это арбуз, а это блуберри, минт, эппл, кола. Тут лишь глицеринчик, какая смола. Чувак, с тобой все в порядке, в баке не жижа, а слизь. Пока ты курил пятку, я уже курил кис. Из винограда с пиноколадой, фарширована манго. Мечтаешь о кореянке, я хочу себе кальянку. Выпускаешь медузу, но не матранка, малыш. Зовешь себя французом, потому что паришь. Или паришь громко на пати, или тихонечко в патио. Ты сил деда, я, кстати, твоего батю. Кури не кашляй.
Ты, кстати, ну, я знаю эту отсылку про электронный кашель. Типа, дед курил раньше сигареты, и его мучил кашель. Дед перешел на электронный, теперь его замучил электронный кашель. Или что-то как-то так. Да. Кури не кашляй, парень, кури не кашляй, чтобы взрывал башню, чтобы тебе взрывало башню. Кури не кашляй, парень, кури не кашляй, чтобы взрывал башню, чтобы тебе взрывало башню. Ну, в принципе, прикольно. Мне даже немного понравилось с какой-то стороны. Вот эта строчка там про Беломор. Типа вообще она нелогичная была. И что-то там еще было. Ну и про то, что кто-то там течет из этого жижа, конечно, тоже очень кринжово. А так, с одной стороны. Вот там, где этот самый вкусовые эти. Но было всякое. Короче, этот самый, там прикольно, кстати, зачиткано. Ты чё, опять идешь, мой друг кошатница? Опять брызнуть идешь? Ну только не прощайся.